очень потрясающая погода, снег идет повсюду. И сегодня мы решили поехать в парк, чтобы посмотреть, как у нас началась зима, сколько снега навалило. Ну что ж, мы будем садиться, а вы не переключайтесь. Ну что ж, мы приехали в парк. Пошлите! Большая куча снега, но еще больше и будет по колено скоро. Ну что, пошлите дальше? Посмотреть, как она снега. Ого! Класс! Засыпано очень много. Даже уже видно лед. Тут у нас еще несколько площадок, так что пошлите дальше. Качели. И даже я уже в снегу. Вот, качели тоже хорошие. Ну что ж, давайте тоже я качели. Они тоже свежие. И посмотрите тут. Вы не обратили внимание на это. Уже сосульки есть. Вся в снегу. Да, я даже не снежная очень. Можно подскользнуться, думаю, даже. В лес зимы нашей. И мы сейчас будем смотреть, как замело наш лес. Ну что ж, пошлите. Ну что ж, мы подошли к дереву Кинго. Так это называется, еще можно назвать дерево любви. Тут мама что-то откопает. Ну, так тут будет сложнее, конечно же. Вот. Сейчас я чуть-чуть хотя бы откопаю. Это дерево очень-очень древнее. Сейчас и потом, ребята, пишите, что вы успели прочитать под снегом. Вот такая. А так это было заметано очень уже вот столько снега. Тут веревочный парк. Я уже там была один раз с подружкой своей. Это очень весело и очень прикольно на нем лазить. Даже тарзанка есть. Очень классно. Там очень классно и весело. Вот так он выглядит вблизи. Вот так он выглядит. Ну, летом он очень классная часть. Там я не смогла пройти. Ну, полегче это первая и вторая часть. А потом есть до пятой и, кажется, до шестой. Засними на секунду. Вот так мы можем посмотреть веревочный парк вблизи. Вот так он выглядит. Тут начало, там вторая станция, как я понимаю.
Там есть третья, но я не смогла ее пройти. Там по несколько. А давай покажем, где билеты продают эти же. Вот это дом, который тут продают билеты, но стоит... Ну что ж, мы подошли к вечному огню. Это памятник посвящен героям. Вот, это вечный огонь. Тут, как вы видите, тут очень скользко, что я уже скольжу. Вот, тут так скользко, вот, что я смогу рассказать. Тут у нас заправка, да, машина игрушечных, аттракционы. Вот такая. Я сама удивилась, когда это увидела. Вот. А что тут нарисовано? Клубникой или земляникой, вот какая разница. Апельсинчиками и яблоками. Очень смешно. Я сама в шоке. Ну что, мама уже пошла так близко. Вот. Где-то можно закрыть. Вот яблоки, апельсины. Ну что ж, пошлите дальше. Давай, мам. Еще упади. Мам, давай кто первый выйдет. Снега очень много насыпало. Тут снежный очень. Помнишь, я тут точно насыпала. Ну что ж, давай. Так, такое место. Вот. И тут тоже насыпало снегом, но очень мало. Я даже уже очень интересно. Ну а с голки я больше не буду съезжать. Ну, сейчас пойдем дальше. Ну что ж, мы приехали к памятнику Петру Первому. Вот так вот. Ну что ж, вот наша пушка. Сейчас мы залезем и выстрелим. Что? А, не, я саму не срезал. Я срезал. А сейчас мы находимся на мосту влюбленных. Но тут очень скользко, я не могу стоять. Каждый замочек обозначает, что это новая семья. И это такая традиция на свадьбу особенно. Ну что ж, я вас люблю, целую. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и всем пока! Пока-пока! Dun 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 dun.